Юлий Алексеевич, поздравляю вас с победой. Сегодня вы забили много мячей. Наверное, действиями своей команды вы полностью довольны. Э, опять же, если абстрагироваться от того, что вы тренер Зареворского и спросить вас просто как специалиста э, в игре с соперником, вам что понравилось сегодня? Сейчас команда называется просто «Заря». Хорошо. Mm -hmm. И соперника понравилось то, что у них играет молодец. Пусть они пропустили 10 мячей, но они играли с азартом. Все-таки забили два мяча. А у нас команда, как-никак, мы чемпионы города. Все. Для них это, я не считаю, что это для них сильно отрицательный результат. Потому что все-таки два забили. Я думаю, что ребята со временем... Вырастут хороших футболистов городского. Уровня. Городского. Ну там все молодые. Может кто-то вырастет и ну, не только городского. Я думаю, что нет, потому что все, кто, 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 кто вырастет, будет играть за, за Ворску, тот уже себя немножко как бы зарекомендовал. Играет за Ю-19, играет за дубль. То есть это естественно. Это просто хорошо все-таки, что у нас так мало футболистов. И городского уровня, и те, которые претендуют составворства. положительно. Это тоже команда молодая. Это только и плюс. плюс. Да, ну вы только что вышли из судейской. Какие оценки ставили? Я поставил всем пятерки. Потому что не мешали, как бы сказать. Это и заключается мастерство судей, когда они не мешают играть в футбол. Вот это самое главное. А вы не заметили, может быть, немножко меньше сыграли времени, чем положено. В первом тайме на 40-й минуте был свисток на перерыв, во втором ну, знаете, на 36-й. Если, если это действительно так было, то по такой погоде, я думаю судьи правильно сделали. все они как бы... То есть вы думаете, это с погодой связано, с погодой, да, исключительно? Они чувствуют игру, чувствуют, что как футболисты между собой разговаривают, все, значит, они поняли, что лучше. Лучше, как, как лучше. Результат уже был ясен. Так что я думаю, тут не было большой такой. Я Дос понял вас. Просто... Так было лучше. Я понял так. вас. Спасибо.